Психологический трюк, чтобы лучше понимать человека. Потому как ты встречаешь или слушаешь, что за человек, ты не поймешь. А вот что с ним происходит, понять можно. И в том же НЛП, во всех невербальных практиках изучают методы анализа асимметрии лица, анализа асимметрии тела. Есть бытовые и уже достаточно распространенные, типа глазных сигналов доступа или асимметрии улыбки. А есть более профессиональные. Вот мы специалистов в области спецслужб обучаем диагностировать, например, состояние человека 5 индикаторам. На самом деле это 30 индикаторов мы используем, когда анализируем, что происходит с человеком. И есть профессиональные, которые используются, например, режиссерами. К примеру приведу. Если человек искренне плачет от радости, то первая слеза выкатится из левого глаза.